Есть целый перечень вопросов, которые необходимо постоянно мониторить. И у нас полное взаимодействие с УЕФА по контролю выполнения дат тех или иных вопросов. И сегодня один из вопросов, это олимпийский, мы сегодня видим те задачи, которые необходимы именно для финала Лиги Чемпионов. Тем более в преддверии в пятницу будет ровно год до финала Лиги Чемпионов в Киеве. 26 мая. И очень важно нам понимать, что уже год уже пойдет на убыль. И каждый день необходимо уделять внимание тем контрольным вопросам, которые сегодня существуют. Сегодня это Олимпийские. Отдельно мы отрабатываем в том числе и с киевской городским, городской властью. И отдельно вопросы, которые связаны с министерствами, которые будут должны будут выполнить свои функции, и есть уже решение Кабинета Министров соответствующее. Так что ну, это плановая работа, которая необходима для того, чтобы финал в Киеве был самый успешный и самый красивый в истории Уэфа. А в преддверии Лиги чемпионов, финала Лиги Чемпионов в Кардифе ну, вот как раз очень важно сравнить и подготовиться еще лучше, чтобы те гости, которые приедут на финал Лиги Чемпионов, почувствовали нашу радушие, наш прекрасный, красивый город Киев. Ну и, конечно же, получили максимальное удовольствие от праздника футбола. В ближайшее время проведет оргкомитет, и мы на нем пройдемся по тем вопросам, которые мы с УЕФА обсуждаем, в том числе и наша группа, в том числе, влетали в шаб квартиру УЕФА. Мы в тесном сотрудничестве работаем с УЕФА по всем вопросам, касающимся подготовки к финалу Лиги Чемпионов. Постоянное взаимодействие связано с разными вопросами, с аэропортами, с гостиницами, с, с стадионом с городскими властями, с транспортной инфраструктурой, с логистикой. Так что это много вопросов сегодня. Я очень благодарен как раз и городу Киеву, сегодня и министерству здесь, что даже когда мы рассматриваем вопросы, связанные с Олимпийским, то мы все вместе одной командой участвуем в, тех, в той ревизии, которая нам необходима. Как раз в Кардифе будет такое ну, символичное... Передача чемпионов из Кардифа в Киев, так что мне надо, надо быть обязательно, полечу, конечно же, и мне очень важно, чтобы и наша, наш комитет, оргкомитет, и наша рабочая группа, которая работает с УИФА по подготовке, также была там в полном составе и участвовала в, во всех деталях, которые будут связаны в том числе и в Кардифе. Стадион это большой инфраструктурный объект, который должен все время поддерживаться в идеальном техническом состоянии. Показывают и Уефа, и мы на те технические задачи, которые за 6 лет, там, с 2011 года, когда был открыт этот стадион, введен в эксплуатацию после реконструкции, э, те там, накопившиеся проблемы, которые всегда переносились, это все необходимо проинспектировать, еще раз протестировать и, конечно же, сделать так, чтобы этот стадион э, соответствовал всем тем требованиям, которые сейчас УФА э, предъявляет по техническим современным э, обязательствам. Так что это рабочие вопросы, это не связано с, там, с дополнительным. Мы ничего не должны сверху построить, лишний ярус или наоборот углубить э, вниз несколько рядов. Все, все устраивает. Ну, а те вопросы, которые там, 6 лет не стояли во главе э, позиции там, эксплуатации стадионов, сегодня обязаны сделать. Потому что раз в 6 лет, как минимум, необходимо инспектировать тестировать и там технически делать замены тех узлов, которые вышли из строя, где-то необходимо заменить, так что это это нормальный технический вопрос. Есть полностью перечень вопросов, как раз для журналистов будет увеличены трибуны и будут некоторые сектора переоборудованы под, под журналистов, так что ну там перечень, перечень, перечень есть вопросов, которые от УЕФА есть требования к стадиону в этом плане. Может будет какая-то официальная церемония, может не будет. Я, я утрирую, но технически и юридически так и будет, что кардиев примет финал, следующий финал будет принимать Киев. И, конечно же, нам, нашей группе, оргкомитету, необходимо там быть и изучать, в том числе и опыт Кардифа по всем тем современным требованиям проведения таких мероприятий, как финал Лиги Чемпионов. У нас ближайшее совещание назначено на июль. Так что в июле сообщат более детально, так что в июле будет первое заседание дисциплинарного комитета ФИФА, на которое нас всех э, соберут, и мы там распределим полномочия и выработаем план действий, которого будем, будем придерживаться. Например, в прошлой каденции, в среднем было где-то около 9 заседаний в год. Ну, значит, надо вот так рассчитывать, что в, это, в этой каденции а такое же будет нагрузка дисциплина комитета ФИФА. Мне важно больше в Кардифе сосредоточиться на организационных моментах. На сам футбол мне очень нравятся обе команды. Итальянский и испанский футбол сегодня достойно представляет будут в финале. И, наверное, мне будет, было бы интересно, чтобы все дошло до серии пенальти, как можно больше увидеть футбола, красивого футбола с много забитыми мячами, потому что хотя финал обычно... Как раз этим не, не, не радует, обычно это всегда напряженная борьба, но хотелось бы для, для всего развития футбола, для того, чтобы как можно больше сделать популяризацию футбола, потому что будет приковано там, более 150 стран мира к этой трансляции, конечно, хотелось бы, чтобы футбол получил толчок развития. И я, насколько знаю, там будут и новые страны, которые никогда до этого не, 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 не показывали. Там, будут транслировать эту игру. Конечно же, это возможность раскрыть новые территории, границы наших назовем так, симпатиков развития футбола, а это даст возможность и маркетинговые, для того, чтобы развитие футбола было как можно динамичнее, и мы привлекали как можно больше и юных футболистов, и болельщиков на стадионы.